то, что имеем, платить больше за наличие квартиры, дома, дачи, машины, гаража и даже сарая. С 1 января в действии соответствующие изменения в налоговом кодексе. Как это коснется каждого из нас и как в Днепропетровске планируют облегчить налоговую нагрузку для простых жителей, предпринимателей и промышленников. Об этом говорим сегодня в погляде в нашей студии заместитель городского головы Ирина Зайцева. Здравствуйте, Ирина Георгиевна. Добрый вечер. И первый вопрос начнем с самого важного, того, что волнует всех нас. Налог на не недвижимость. Верховная Рада предложила максимальную ставку 2% от минимальной зарплаты за квадратный метр общей площади жилья, превышающей 60 квадратов. В Днепропетровске хотят изменить эти цифры в пользу жителей. Расскажите об этом. Добрый вечер еще раз, Ирина. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Но прежде всего я хочу сразу сказать, что мы надеемся, что в Днепропетровске не придется платить по этим невыносимым налогам. Это Наше такое есть твердое убеждение, и основывается оно на нескольких факторах, о которых я хочу сегодня рассказать. Но прежде всего хочу сказать, что 29 числа, когда Верховный Совет проголосовал за новый бюджет страны, были внесены изменения в налоговый кодекс. И с 1 января он вступил в силу, и поэтому в течение 30 дней все местные советы должны принять некоторые соответствующие решения, о, в том числе о местных налогах и сборах. Понимая, что времени будет очень мало на обсуждение рассмотрения, мы понимали, что не увидим 31 числа саму публикацию новых изменений в Налоговый кодекс, потому что 31 числа он был опубликован, но на самом деле 5 только января мы увидели это в газетах и смогли состыковать, в общем-то, те предположения или те которые проработки, да, которые мы работали уже с киевскими специалистами со специалистами Минфина и проверить на соответствие. Поэтому было принято решение еще 31 декабря, исполняющий обязанности городского головы Максим Романенко собрал специалистов в городском совете. Это все специалисты-эксперты, это люди не общественники, это люди, которые профессионально занимаются недвижимостью, земельными отношениями, корпоративными правами. То есть это юристы, это финансисты, это все те, кто знает законотворчество закон. И, закон, да, и законодательную базу, для того, чтобы подготовить проект, решение по местным налогам и сборам. И в связи с этим была поставлена основная задача не допустить в Днепропетровске повышение налогов, которые ляжет на плечи простых граждан, не обвалить бизнес, то есть, в общем-то, защитить, по сути, предпринимателей, ограничив их уплатами, их уплатами то есть налогов. Для всех снизить вот, эту вот налоговую нагрузку. Да. А для некоторых просто вообще, по сути, вести убрать. thank oh. you Да, ну это так звучит убрать простым языком, а сейчас я попытаюсь объяснить, как это можно сделать. Сам э, налоговый кодекс, изменения, которые были внесены, он не позволяет напрямую э, местным советам принимать соответствующие налоги и сборы, но он позволяет нам изменить процентную ставку местных налогов и саму налогооблагаемую базу, это если мы говорим о недвижимости. То есть корректировать на свое усмотрение местных советов, правильно? Я понимаю? Ну, на усмотрение в том числе здравого смысла сегодняшнего экономического состояния, в конце концов потреб граждан, граждан, защиты их социальных интересов. И в связи с этим, вот я хочу поговорить о налоге недвижимости. То есть мы будем говорить сегодня о местных налогах и сборах. Это налог на недвижимость, это квартиры, дома, коммерческая недвижимость, промышленные, промышленные. объекты. Мы будем говорить сегодня о плате на землю. Мы будем говорить о транспортном налоге, Налоги. об акцизном сборе. О туристическом, если успеем, и, и еще нескольких местных налогах, которые сегодня, согласно законодательству, стали э, местными налогами. Итак, давай, и давайте к налогу о недвижимости. Это основное, то я чего, так да, думаю, что то волнует чего, горожан. собственно, следует обсуждать публично, потому что э, это коснется каждого да, жителя Днепропетровска. И в связи с этим я просто хочу успокоить. Мы пошли в городском совете таким образом. Сначала мы предложили снизить проектную ставку налога на сбора, то есть, к примеру, 2% от минимальной заработной платы 1257 гривен, что составляет 24 с копейками гривны за каждый квадратный метр после 60. Мы решили снизить это в 20 раз. 20 и, раз? В 20 раз. И предложили сначала на рассмотрение вот экспертного совета э, установить ставку 0,1%. Потом, когда начали э, э, уже обсуждать, а как будет администрироваться этот налог, э, то сами себе начали задавать такие вопросы. То есть у меня 63 квадратных метра. Я всю жизнь работала, сегодня я пенсионер, ну я к примеру, да, говорю. Но это у средний меня... размер чешки, да? да 63 квадратных метра или 65 квадратных метров. Значит, Значит, я за, благодаря, слава богу, городской совет, если это примет, то есть я не буду платить по 24 гривны за каждый метр, а я заплачу, допустим, по гривне 22 копейки за лишний метр. Это Но... вот в 20 раз меньше, да, вот да. о чем вы говорите? то есть получается, я возьму квитанцию и 360 гривны и пойду в очередь в кассу, и буду там стоять и платить налог на недвижимость в местный бюджет и, честно говоря, э, думаю, что мысленно э, поблагодарю всех тех, кто в этом участвовал и вообще, ну, э, а еще больше поблагодарю банки, потому что они возьмут комиссию за каждую платежку и, в общем-то, мы сами себе тогда 5, сказали, как 5 гривен, да, ну конечно, вот за ну сколько-то каждый коммерческий банк возьмет сколько-то и тогда мы в городском совете сказали, слушайте, давайте возьмем, просчитаем, а сколько стоит 4 комнатная квартира, допустим, старого советского образца, когда люди получали квартиру всю жизнь стоя на очереди. Вот многодетная семья получила четырехкомнатную квартиру, мы посмотрели, это 78-81 квадратный метр, средняя, да, старая квартира. Угу. А если сейчас добавить туда еще лоджии и балконы, то что сегодня делается? А речь идет об общей, об площади. общей площади, то есть не о жилой об общей площади. И э, предложили на рассмотрение городскому совету 85 метров не облагать никаким налогом. То есть, то есть если... еще добавили 25 метров. То есть если у вас э, квартира до 85 квадратных метров, то городской совет, если примет, если депутаты найдут себе силы и поддержат своих избирателей, которые, собственно говоря, их избирали. Я в этом случае надеяться. Ну, на я это. нисколько в этом не сомневаюсь, потому что э, все программы социальные очень легко принимаются городским советом. Депутаты всегда поддерживают такие вещи. То есть, э, по сути, горожане просто э, ну, не потеряют свое личное время. И мы понимаем, что не Если все. Это... какие-то... Пусть небольшие. То есть экономят деньги, да? деньги. Почему небольшие? Если бы мы этого не сделали, то я вам скажу, что в среднем каждая семья могла доплатить от 250 до 700 гривен. А я считаю, что на сегодняшний день, извините, это тоже, тоже деньги, 500 гривен в бюджете каждой семьи это уже не копейки. Это сумма. И поэтому мы в общем-то, предложили на 15 год, пока будет администрация всех этих налогов, пока все привыкнут, э, вот э, взять необлагаемую базу по метражам, 85, 85 метров и... Э, как бы объяснить гражданам и жителям Днепропетровска, почему это? Я думаю, что у меня получилось объяснить. Всем же остальным, кто имеет большую жилую площадь, мы предлагаем заплатить налог, тоже снижаем его ставку, потому что считаем, что для того, чтобы вводить такие налоги, надо заранее предупреждать граждан. Что они были готовы? Конечно, да? на, все равно должна существовать такая система обсуждения. Поэтому на 2015 год мы говорим, что мы тоже вводим такую ставку 0,1% 20 раз ниже предложенной ставки Верховным Советом. То есть, резюмируя, в 20 раз ниже ставка налога и на 25 метров квадратных увеличения необлагаемой налоговой Да, можно площади. я добавлю? Конечно. Сейчас очень серьезно обсуждается это и в социальных сетях, и между собой люди начали это обсуждать. Появляются очень интересные предложения. А я готов заплатить, а я с удовольствием заплачу. И я вот вчера долго читала всю прессу, и вы знаете, я считаю, что это очень похвально. И может быть, в Днепропетровске родится какой-нибудь новое движение, когда граждане скажут, а мы будем платить и по ставкам, предложенным Верховным Советом, пойдут и самостоятельно уплатят в местный бюджет, налог, пожалуйста, я думаю, может быть, не простанет еще одним каким-нибудь центром нового движения, например, э, хочу заплатить в бюджет. Но, честно говоря, считаю, что не стоит на плечи горожан, ну я так теперь уже не буду Такую шутить, возлагает. конечно, не стоит на плечи горожан перекладывать, прежде всего, из-за неудобств. Мы посчитали, что это приблизительно 60 тысяч квартир, из 250 тысяч квартир попадут под это налогообложение. И вот представьте себе 60 тысяч квартиросъемщиков в определенный промежуток времени будут стоять в очередях и платить ну, платежи. Да? Что такое в на самом деле в денежном выражении. Мы с вами, может, потом поговорим, когда я буду говорить о всех остальных бюджетах. Но просто хочу сказать, что если все будет хорошо, если общественность нас поддержит, потому что в данном случае мы обращаемся и ко всем общественным советам, но больше я хотела бы пригласить экспертов, то есть риэлторов, людей, которые занимаются бизнес-консультациями, налоговыми, все те, кто занимается аудитом. Пожалуйста, не останьтесь в стороне, давайте включимся в работу для того, чтобы и специалисты, которые профессионально разбива, разбираются в бюджетном кодексе, разбираются в налогообложении, в городской совет, в городской пожалуйста, совет. мы вас ждем, приходите, мы с удовольствием на сайте городского совета анонсируем все заседания общественных групп. Они все открыты, то есть да. можно присоединяться да, и пожалуйста. Свои, свое мнение, свои знания да. тоже на пользу города. Да. Уважаемые телезрители, напоминаю, мы интерактивны. Сегодня хотим узнать ваше мнение, к чему приведут налоговые нововведения. Линии для голосования открыты с 12 часов дня. На ваших экранах результаты на данный момент. Заходите на наш сайт 34.ua и высказывайте свое мнение. Также хочу напомнить телефоны нашего прямого эфира 740 10 41 740 10 42 Звоните, задавайте волнующие вас вопросы. Ирина Георгиевна, а вот что касается детских садиков, школ, церкви, то есть э, объектов социальной сферы. Как вот для них этот налог ну, на недвижимость? Вы должны понимать, что сегодня они все перейдут в группу так называемой коммерческой недвижимости, хотя это и коммунальная. Для них мы тоже предусматриваем льготы. Я просто хочу об этом поговорить чуть больше, когда мы будем говорить о поддержке бизнеса и промышленности. Я хочу сейчас вернуться к жителям, потому что большая часть населения живет в частном секторе. Домовладение. Да. Перейдем и к домовладению. Конечно. Но ну, чтобы закончить общий блок Налог... по, жил... по жилью, то есть есть жилье-квартиры, а есть жилье-частный дом. Здесь тоже э, у нас такое же предложение, потому что мы изучили сегодняшнее частное домовладение и понимаем, что вот представьте себе, особенно старые застройки, Сухачевка, Диевка, э, Самаровка, Самарский район, в Красногвардейском районе большая часть, Ленинский район, большая то есть часть мирных домов, очень много частного сектора, который строит. 70-50 лет назад, и это старые постройки, и люди живут там, слава богу, хорошо. С точки зрения ничего не прося у государства, и вдруг мы говорим им «здравствуйте», они за 70 или за 50 или за 40, да даже за 10 лет настроили себе на своем подворье очень много хозяйственных построек, это и сараи, и гаражи, и летние кухни, и бани, и туалеты, а все это в конце входит, концов. да, вот общая площадь, Абсолютно да. правильно. И теперь мы говорим нашим жителям, вы построили это все своим трудом, а как правило, это все вообще сами строили, сами кладут камень, сами кроют Больно крыши. Своими руками. Своими да? руками. А теперь мы говорим нашим жителям, дорогие, мы хотим после 200, 120 метров общей площади всех имеющихся построек на вашем участке обложить вас нам налогом ну скажите это справедливо ну, ну я нет. Думаю, наверное, нет поэтому мы максимально сейчас раздвинули границу как мы считаем до среднего уровня до 300 метров потому что опять же считали ну, ну, больше допустим, чем половину ну 120? В два раза, в два раза. Значит, мы приблизительно посчитали, ну, допустим, средний дом 100 квадратных метров. У него есть летняя кухня, у него есть гараж, у него несколько сараев, в конце концов, туалеты, там какие-то, а может быть, несколько уже домиков других. Построено, потому что, как правило, все эти участки застроены уже тремя-четырьмя домиками, потому что семья разрасталась. Все это до сих пор оформлено на одного хозяина, теперь этот один хозяин э, в результате э, будет платить налог. Как правило, средняя площадь мы посчитали 200-270 метров общего, вот таких средних домов. И поэтому мы увеличиваем до 300 метров всех построек. И если это будет поддержано депутатами и общественностью, то считаем, что... Э, Владельцы частных домов тоже не попадут в пятнадцатом году ни под какое налогообложение. Ирина Георгиевна, у нас есть телефонный звоночек, давайте да. послушаем. Алло, добрый вечер, говорите, пожалуйста, вы в эфире. Здравствуйте. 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 Я звоню по такому вопросу по поводу налогообложения. В моей семье квартира 86 квадратных метров, муж ликвидатор Чернобыльская АЭС, и ребенок инвалид. Есть ли какая-то льгота для этой категории граждан? Спасибо, Спасибо вам. вам. Спасибо да. вам за этот вопрос. Это очень правильно. Все, э, мы в своем решении, в проекте решения предусмотрели специальный пункт, где все категории, социальные группы, которые по законодательству пользуются льготой, это, это инвалиды, дети да? инвалиды, чернобыльцы, ветераны Великой Отечественной войны. И, вс и вся группа, которая законом прописана, будут пользоваться льготой, поэтому не переживайте. Как раз вот э, вас это тоже не коснется. Даже если у вас 8

отлично, я думаю, очень положительная переходим к коммерческой новости. недвижимости. Да, давайте, потому что у нас эфир, к сожалению, не идет. Вы Знаете, вы знаете идет. это тоже очень важный вопрос. Нельзя, знаете, делать перегибы в обществе, потому что я на сегодняшний день хочу сказать, промышленные предприятия в системе стагнации экономической, в системе экономического спада находятся в тяжелейшем состоянии. И представьте себе промышленные предприятия. Ну вот, давайте возьмем Южмаш. Сотни тысяч квадратных метров цеховых, ну помещений. Огромные, Это цеха, конечно. там сборочные, конвейерные и тому подобное, КБ в конце концов. Вот представьте себе, мы сегодня, а теперь они будут подпадать под все эти налоги. То есть мы нагрузку на промышленные предприятия, Огромные. я еще про землю не говорю, я надеюсь, вы мне зададите вопрос. Я надеюсь, мы успеем а, поговорить об этом. Поэтому мы решили так, давайте мы с учетом того, что совсем плохо бизнесу, уж не делать, знаете, таких необдуманных решений в городском совете, всю недвижимость, которая не относится к жилой, мы тоже снизили э, для центра. То есть если это торговые площади, для центра есть такой центральный ореол, это центр города. Мы снизили в два раза налог, который нам предложила Верховная Рада. А для всех остальных, которые находятся за центральной частью Днепропетровска, э, в четыре раза. 0,25% от предлагаемой ставки. Ну, Надеемся, что предприниматели это тоже оценят. оценят. У нас есть еще один телефонный звоночек. Давайте послушаем. Алло, добрый вечер, говорите, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте, говорите. Как объединить налог, который мы платим за землю, то, что мы находимся на этой земле, мы платим ежегодно налог, это всем известно. А как его объединить с тем налогом, который о недвижимости? Но ну, я понимаю, что я не попадаю, потому что у меня дом меньше соответствует вот этим 120 квадратов, он намного меньше у меня. Но как это объединяется вообще? Ну, чтобы я, спасибо вам большое, чтобы я не расстроила нашего зрителя и всех наших э, Днепропетровцев, я вам хочу сказать, что мы говорили о э, недвижимости э, без земельного участка. Вот теперь переходим к сл самому сложному. Земле. К земле. Вы знаете, я считаю, что это самый вопиющий был предложенный налог. Пока в системе 2015 года, когда все очень в экономике проблематично. Да? На сегодняшний день мы просчитали, что 3% от нормативно-денежной оценки земельного участка, который должны заплатить все владельцы э, земельных участков, это очень много. Я вам пример хочу привести. Вот опять возьму э, просто к окраину города Днепропетровска Сухачевку-Диевку: э, 10 квадратных соток это приблизительно до 10 тысяч гривен в год. Вы представьте себе, то есть, чтобы шока не было у наших зрителей и наших горожан, я просто хочу сказать, что это мы отложили и не собираемся это принимать. Но я вам хочу очень многие вздохнули с облегчением. Я хочу вам еще хуже сказать. А представьте себе, вот есть центральная часть города, где тоже есть старые постройки, причем крошечные, 50-60 квадратных метров. Они станут просто бесценными. Денежная оценка этого земельного участка миллионы свыше гривен, 3% умножать умеем 30 и свыше тысяч гривен в год, поэтому мы тоже себе ну задавали вопрос в городском совете вообще ну как такое может быть по отношению к э, тем то людям? В конце вопрос концов, отложен, отложен э, таким образом, законным образом. Мы просто не будем его пересматривать, и тогда вступит э, прикинцевое положение, э, и вступит такое положение, что если мы не приняли этот налог, то действуют э, предыдущие нормы в Днепропетровске. То есть останутся наши э, жители платить 50-70 гривен за сотки, за 10 соток, я сейчас говорю из расчета 10 соток. И таким образом мы на, хотя бы на 15 год снимем весь этот негатив, потому что ну, это реально был бы взрыв. Я не знаю, как другие города, но это был бы взрыв. Что касается коммерческой земли. Я хочу, чтобы вы тоже понимали, мы тоже этот вопрос обсудили, это такой же вопрос, как и коммерческая недвижимость промышленных предприятий. У школы мы пошли по льготе по недвижимости, то есть промышленные здания, то точно так же мы считаем, что не, мы воспользуемся налогом прошлых, прошлого года для земли, чтобы предприятия опять же не получили колоссальную нагрузку на, э, ну, на, на, на свой, свой плечи. бизнес, на свой плечи. У нас еще один телефонный звоночек, просто шквал. Алло, добрый вечер, говорите, вы в эфире. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотел бы сказать, уточните, скажите, как изменится новая база для предприятий, у которых работает преимущественно большинство инвалидов? Это немножко... Так, значит, давайте мы сейчас, я просто спокойно скажу, что мы сегодня говорим о местных налогах и сборах. Просто Это немножко было... другой вопрос. Это другой вопрос, другой вопрос. Но, но, но как раз время перейти к единому налогу. Я хочу сказать всем давайте нашим Давайте, Я прошу прощения, Ирина да. Георгиевна, у нас остается буквально меньше 10 минут. Давайте кратко. Я очень кратно. Чтобы просто наши предприниматели знали, мы оставили единый налог на уровне с прошлого года. Вносятся изменения по налогооблагаемой базе до 300 тысяч. и мы хотим, чтобы наши предприниматели знали, что мы ничего не увеличиваем в едином налоге. Мы оставили э, туристический сбор, мы оставили парковочный сбор, э, как я уже сказала, мы остали, оставили плату на землю. И э, а что мы переход... транспортного сбора. Да, и вот то, что мы не можем изменить, согласно принятого закона, это транспортный и акцизный сбор. Э, Но ну, тут я вам хочу сказать и как-то странно обсуждать, потому что это касается только самых богатых людей, которые имеют... Новые автомобили объемом двигателя Большой свыше 3000 тысяч да, кубических. И стоимостью, поверьте, такой автомобиль начинается стоимостью от 50 тысяч долларов. Поэтому 25 тысяч гривен за один автомобиль они уплатят. Мы просчитали... Таких автомобилей у нас чуть больше 1800 Днепропетровске и это будет около 50 миллионов в городской бюджет. То есть уже даже подсчитано конечно, количество ну, автомобилей. Слушайте, ну, конечно, мы работаем. Вот наша экспертная рабочая группа, это все специалисты по поручению Максима Романенко. Мы работаем с 31 января. Ну, так вот Сложилось, что у нас не было таких больших праздников, потому что надо было готовить этот налог. Теперь, что касается всех остальных налогов, акциз у нас остался. То есть по транспортному сбору, извините, товарищи-автомобилисты, не обижайтесь, я сама водитель с 20-летним стажем, понимаю, что это дополнительная нагрузка. Я думаю, что мы должны объединиться э, в профсоюз, вместе с Профсоюзом автомобилистов и другими методами воздействовать э, на принятие этого закона. Что касается акциза, мы тоже ничего не можем изменить, это 5% с реализации подакцизного товара. И тут я, кстати, очень поддерживаю. Это алкоголь, вино, пиво, сигареты, то есть все табачные изделия, бензин, что, что, для меня тоже, как для автомобилиста, странно, потому что это опять переля... на наши плечи перейдет. И э, жиженый газ. К сожалению, мы ничего не можем изменить, э, но хочу вам сказать, э, я думаю, что предприниматели тоже поймут. Э, акцизный сбор – это такая, особенно табак, алкоголь – это специфическая группа товаров. Если наши люди будут пить меньше, курить меньше будет только лучше. Теперь, что касается общего э, бюджета. Вот смотрите, мы такие-то налоги снижаем, такие-то ставки уменьшаем. Да, Если не мне... отразится, вот я хочу спросить, не, все время не отразится ду... ли это на наполненности бюджета? Вот я хотела об этом сказать. Смотрите, на самом деле мы пытаемся, вот я говорила, 60 тысяч квартир приблизительно будут облагаться, да. Но на самом деле мы соберем около 600 тысяч гривен до полутора миллионов бюджет. Много это или мало? Конечно, много, но с точки зрения бюджета, который мы получим дополнительно, налогов, это мало. А дополнительно мы получим от 900 миллионов гривен до полутора, извините, до 1,1 миллиарда гривен. Что да. это такое? Это, как я уже сказала, единый налог по прошлому году 200 миллионов, это акциз около 250, 230, 250 миллионов, это э, транспорт Сбор, я уже говорила, до 50 миллионов. Это плата за землю. В прошлом году мы собрали 655 миллионов. Это, как я уже сказала, туристический сбор. Это парковочный сбор 6 миллионов. Все это вместе больше 1 миллиарда. Поэтому я думаю, что городской совет будет абсолютно прав, когда скажет нашим э, Днепропетровцам, что вот эти очень трудно администрируемые, пока мы налоги. не привыкли, налоги на квартиру и частную постройку небольшой площади мы в состоянии э, людей от этого другими, избавить да? избавить На весь 2015. Да. Год. У нас осталось еще религиозные, я хотела бы сказать. Мы впервые проявили инициативу, у нас больше 110 храмов разных конфессий, украинского патриархата. И для них тоже какие-то льготы? Мы предложили 50% льготу для них, потому что сегодня понимаем, все конфессии, католики, мусульмане, ну все православные, они нуждаются тоже в нашей поддержке, им тоже становится нелегко и впервые мы предусматриваем льготу для всех, без исключения религиозных конфессий. А, скажите, пожалуйста, а вот... Э... Депутатский корпус должен все эти инициативы поддержать. Когда ближайшая сессия? Вы знаете, с нами очень много работало депутатов. Вот я когда сказала, что мы были экспертной группой, то есть мы это мы чиновники, мы на работе мы целыми днями обсуждали этот вопрос в рабочем режиме. Но к нам очень много присоединилось депутатов городского совета. Это, во-первых, члены бюджетной комиссии. Спасибо вам большое. Это многие представители депутатского корпуса, которые задавали вопросы вносили предложения. Мы очень рады. Рады и благодарны. Я еще раз хочу подчеркнуть: городской совет на протяжении многих лет принимает все социальные программы. У нас никогда не бывает, что самые нуждающиеся в помощи остаются без внимания. Поэтому, вы знаете, даже если будут какие-то изменения внесены, ну, технические какие-то там... ну Суть останется. Суть останется, я просто в этом уверена, потому что я считаю, что депутатский корпус в состоянии принять такое серьезное решение. А поверьте, другие города ахнули от нашего... Вот только вы предваряете мой вопрос. Мы опять впереди? В других городах нет, нет подобных инициатив. Вы знаете, сейчас я не, я не хочу своих коллег оценивать, как они принимали, почему не посоветовались, почему не. Вот, например, Киев принял 2% наверное, это нормально. Но почему не спросили у горожан, не знаю. Вот мы все-таки пошли немножко другим путем, мы хотим снизить налог и хотим посоветоваться. Но в связи с этим я еще раз хочу сказать: очень много людей, которые говорят: мы патриоты, мы хотим пополнить бюджет. Мы хотим поддержать инициативу правительства. Это очень похвально, поэтому я обращаюсь ко всем, кто хочет заплатить за землю, полностью, за сотки да? полностью, за, за, за квартиру, Поставь за лишние метры. Мы с удовольствием поддержим такую инициативу. Вы правда, ну я не буду шутить, вы правда в индивидуальном порядке сможете это сделать. Мы предусмотрим этот механизм. Заодно и поймем, может быть на самом деле горожане вдруг состояние. скажут, а мы хотим платить, и тогда будет Днепропетровск снова первым годом городом, который скажет, а мы хотим платить налоги. И мы успеваем принять еще один телефонный звоночек. Алло, пожалуйста, говорите. Добрый вечер. Добрый вечер. Задавайте кратко, пожалуйста, вопрос. Скажите, пожалуйста, как будет начисляться налог, если я являюсь владельцами нескольких объектов недвижимости, например, дом и квартира. Спасибо за вопрос, я и уже не успевала говорить. Мы внесли эту базу, 385 метров общей площади не облагается, потом будем 0,1% от минимальной заработной платы. 1 гривна 22 копейки за каждый лишний метр. Ну если примем... Как вам инициатива такая, если на линии еще наш телезритель? Да, мне очень нравится. Главное, что приняли. Спасибо. Да, Спасибо. мы все будем на это очень надеяться. И э, мы давайте посмотрим результаты нашего интерактивного голосования. На вопрос, к чему приведут э, налоговые нововведения, мы предложили такие варианты ответов. К социальной напряженности в обществе, к коррупции и к пополнению местных бюджетов. И... Видим такие ответы: 71 за первый вариант, 29% коррупция и 0 процентов к пополнению. Как вы можете прокомментировать? Ну, вы знаете, я считаю, что мы абсолютно угадали настроение горожан и очень рады, что рассуждаем одинаково. Просто вот я вам хочу сказать: ну вот я тоже живу в простой квартире на девятом этаже на левом берегу в панельном доме. То есть, в смысле, меня... это для себя примерно. Да, у меня квартира 65 квадратных метров. И Я вот задавала себе вопрос: как я буду стоять в очереди? У меня и так времени не хватает заплатив эту ну сумму сумму денег, да, там 250 гривен. Наверное, я должна это бы сделать. То есть, я, наверное, попытаюсь это сделать, ну для того, чтобы просто ко мне лично не задавали вопросов. Но я представляю, в моем подъезде живет столько пожилых людей, я бы не хотела, чтобы они свое время снова потратили в очередях. Спасибо вам, Ирина Георгиевна. К сожалению, к сожалению, время нашего эфира исчерпано. Напомню, в студии Погляда сегодня была заместитель городского головы Ирина Зайцева. Если вы что-то пропустили, нашу программу можно посмотреть на сайте 34.ua. Оставайтесь на нашем канале. И напомню, с нового года смотрите Погляд 4 раза в неделю в 19.00. Сразу после выпуска новостей я с вами прощаюсь. До завтра.